Боец в синем углу. Fighting out of the blue corner. Ему 34 года. Рост 180 сантиметров. Вес 77,15 килограмма. He 34 years old. He stands 180 centimeters tall. Official weight 77.15 kilos. Его профессиональный рекорд. 17 побед, 4 поражения при одной ничьей. His professional record 17 victories, 4 losses and 1 draw. Ladies and gentlemen, he's MMA specialist representing São Paulo, Brazil. Here is Elias Silverio. Его соперник в красном углу. And his opponent fighting out of the red corner. Бойцу 29 лет. Его рост 177 сантиметров, а вес 79,6 килограмма. He is 29 years old. He stands 177 centimeters tall. Official weight 79.6 kilos. Его профессиональный рекорд 8 побед, 4 поражения. Professional record 8 victories and 4 defeats. Его стиль борьба. Дамы и господа, из Москвы, Россия, приветствуйте Таджимурат Хирамакампетов! Рефери поединка Максим Протасов. Красный!
Volta, passa o braço direito por aqui. Passa o braço direito e era esgrima. Vamos ter atenção no pescoço, vamos me atenzinhar. Atenção no soco. Vamos redobrar a atenção agora. Vamos redobrar a atenção. Atenção no pescoço. Um minuto. Deixa eu usar a força dele. Tem que usar a força. Atenção no pescoço. Round two. Chora, Zé!
vazando, Luke Rush. Atenção, agora é a hora. Chute, é cabeça, hein, Mia? Chuta a cabeça. Vai, Mazano, vai. Tem que fazer agora o melhor round, esse tem que ser um round melhor. Tá. Ele tá cansado, tá 1-1. Tá 1-1. O boxe, seu boxe tá melhor que o dele, acertou o... Третий раунд, раунд 3. Готов? Ready? Fire! Третий раунд! Pressão, vamos ter que fazer pressão, Elias. Cuidado, não é antes dos três. Vixe! Bora. Deixa ele jogar, não. Vai mentindo pra ele. Cadê o fake? Oh! Excelente! Bota a faca de frente, Isso! Bom, vem! Vem, fake news, vai! Oh, ele tá perto da grade, Ó! Ixi! Vamos, Adriano! Leva a segunda, Alicrai! A mão de sua! Excelente, Elias! Deu gol, tomar esse chute! Oh, é o giratório! Agora! Oh, excelente! Pode entrar,
Дамы и господа!
Дамы и господа, по завершении боя единогласным решением судей победу одержал. After the end of action, your winner by unanimous decision, Гаджи Мурат Хирамаканхедов! Москва, Россия! И аплодисменты его сопернику из Бразилии Элиасу Сильверио! Congratulations, Gaji Murat. A fantastic victory against what was ranked as the number one contender in the welterweight division. How happy are you with the performance and to get back in the win column against an opponent like this? Gaji Murat, поздравляем тебя с победой над первым претендентом на титул. Поделись впечатлениями, что скажешь вообще? Сам доволен? Да, я очень доволен этим боем. И я хотел после поражения хороший бой. Вот мне дали первого номера в нашем рейтинге. Я выиграл его. Теперь мне нужно раскрытаться с пацанами здесь на 77 килограмм. И первому из них я хочу сделать сюрприз нашему Кичигину. Так что ему хочу сделать такой подарок. Давай в следующем турнире подеремся, мальчик. Okay, what I would like to say first, that of course I'm happy to earn this victory after the previous defeats. I was asking to give me a serious challenge, and they gave me the first number in our weight class. What's next is that I wanna take some revenges from several guys. And the first in the line will be Kichigin. So I would like to face him on the next event. So let's do it, boy. That would be a fantastic fight. This was a fantastic performance. Usually this arena, your hometown, Moscow, would be full of your fans. Was it a very different experience making this walk tonight with an empty arena? Как тебе вообще выступление на этой арене, отличалось ли чем-то от предыдущих выступлений? Чуть холоднее здесь. It's a little bit colder here. Do you have anything you want to say to the Moscow fans watching at home, apart from put the fire on so I can warm up? Хочешь сказать что-нибудь фанатам из Москвы? Мой дядя болеет раком. Я ему обещал посвятить эту победу ему. Выиграть этот бой я посвящал. У него очень тяжелое положение. Я эту победу посвящаю ему. Это Исахажи. Так что будем бороться до конца, дядя. Держись. My uncle nowadays is going through a serious illness. It's a cancer. And I'm giving this victory to him. Fantastic. I'm sure he will be very proud. A fantastic victory indeed. Give it one more time. Gaji Murat, Hiramagomedov. Гаджи Мурат, поздравляю тебя с очень яркой победой над первым номером рейтинга. Первый же вопрос. Ты встречался с одними из самых, если не самыми жесткими парнями в этом весе. Ушуков, Вагаев. Сейчас ты победил Сильверио. Это первый номер рейтинга. Как ты считаешь, самый жесткий пацан он в весе был? Нет, не самый жесткий был он в весе. Я из всех этих пацанов первого предпочтения отдаю Ушукову. Самым жестким для меня был он тогда. Видишь, это тоже жесткий парень. Они все жесткие. Кто как подойдет к бою. Выложился, видно, ты с первых минут заряжался в каждый удар, хотел финишировать соперника. В третьем раунде чуть-чуть функционально просел и больше, скажем так, вывозил на характере. Так или показалось, чувствовал себя нормально? Нет, чувствовал себя нормально. Три раунда были у нас активные, мы всю дорогу работали, поэтому мы оба подсели. И
вытащил все-таки этот бой. Ну, на характере в конце, да, на характере. Ну, все бои в конце на характере. Все знают, что у тебя высокий уровень вольной борьбы. База именно вольной борьбы в этом бою помогла в конце вот именно забрать доминирующую позицию и удержать его. Да. Боролся, у меня база вольная. И в первом раунде тоже, все три раунда я позиции занимал из-за борьбы. После боя у тебя была яркая речь в адрес своих оппонентов, что ты хочешь реванш. Хочешь реванш со всеми ребятами? Да. Но в первую очередь? В первую очередь у меня, я уже назвал Кичигина. Он какой там в рейтинге у нас? 20-й, наверное, да? Ну, он только 15-й, один бой провел, да? Может быть, да, какой-то там наверху. Я ему решил сделать такой мой у нас нерешенный шот с ним. Ему решил такой подарок сделать на Новый год. Так что... На Новый год, то есть готов прямо на следующем турнире, буквально 12-18 декабря? Да. С ним, да. То есть это эмоциональный такой прям момент? Эмоциональный, что я, просто нравится мне так сильно. А следующий, не совсем, следующий у меня Вагаев. Буду с ним. Вот как раз Вагаев сейчас дает Абдулаеву, также за его же на этот бой вели. Так как он подерется, выиграет, он проиграет, у меня разницы нет. Следующий бой я с ним выхожу. То есть сейчас титул ты отодвигаешь куда-то на второй план? Сейчас, в данный момент, я отодвинул титул и говорю Кичигину, потому что за титул будет драться Мурат и Вагаев. А дальше, после Кичигина, я говорю, я не без разницы, как что пройдет бой. Проиграет он, выиграет он, мне нет разницы. Следующий я с ним принимаю тоже бой. Сейчас Кичигин, да, потом Вагаев. Кичигин, потом он уже, да. Ну, это отличные планы. Все, я поздравляю тебя еще раз, успехов.